Добрый день! Тема сегодняшней лекции – лекарственные средства, применяемые при различных видах кашля. Кашель, или так называемый сторожевой пес легких, это защитная рефлекторная реакция в ответ на раздражение дыхательных путей. Инородные тела, микроорганизмы, аллергены, слизь, скопившаяся в дыхательных путях, раздражают чувствительные нервные окончания, сигналы от которых идут в кашлевой центр. Положительное значение кашля заключается в том, что мощная воздушная струя очищает дыхательные пути. Однако длительный кашель, возникающий при хронических инфекционных и неинфекционных воспалительных процессах, создает нагрузку на сердечно-сосудистую систему, легкие, грудную клетку, брюшную мускулатуру, а также нарушает сон и способствует раздражению и воспалению слизистой дыхательных путей. В эпителии бронхов особое физиологическое значение имеют бакаловидные клетки. Они образуют бронхиальный секрет. И ресничатые клетки, он же мерцательный эпителий, который отвечает за выведение мокроты. Бронхиальный секрет – это слизь, выделяемая бакаловидными клетками эпителия бронхов. В среднем выделяется от 10 до 150 мл в сутки и состоит из воды, ионов и белков. Способствует выведению вдыхаемых частиц, в том числе микроорганизмов. Бронхиальный секрет вместе со слюной создает мокроту. При инфекционных заболеваниях дыхательных путей, таких как бронхиты, трахеиты и пневмония, число бакаловидных клеток растет, ресничатых снижается, что может провоцировать обильное образование мокроты и ухудшение ее выведения. Кашель с мокротой называется влажным или продуктивным. Для его устранения применяют отхаркивающие средства или экспекторанты, от английского expectoration – отхаркивание, откашливание, и от латинского expectora – изгонять из груди, которые предназначены для облегчения отделения мокроты и удаления ее из дыхательных путей. В результате уменьшается воспаление и раздражение чувствительных нервных окончаний слизистой дыхательных путей, улучшается выведение микроорганизмов и газообмен. Кашель без мокроты называется сухим или непродуктивным. Для его облегчения применяют противокашлевые средства. Это лекарственные препараты, тормозящие кашлевой рефлекс. Отхаркивающие средства подразделяются на мукокинетики, которые увеличивают количество отделяемой мокроты, и муколитики, способствующие разжижению и выведению уже образовавшейся мокроты из легких. Противокашлевые средства, в зависимости от механизма и локализации действия, подразделяются на препараты центрального действия, которые угнетают кашлевой рефлекс, подавляя активность кашлевого центра продолговатого мозга, и периферического действия. Они уменьшают чувствительность слизистой оболочки дыхательных путей к раздражающим факторам, вызывающим кашель. Далее мы подробно рассмотрим данные группы препаратов.